буржуйки, пристройки. Балку одну выпиливаем, чтобы не было мучительно больно. Подвешиваем ее на металлический, на профильную трубу. И получился у нас проход 64 на 60. 20 сантиметров. Каждой со стороны. Проводочки здесь были, блин. Ускользнули, не попали. Обшиваем края минеритом. Делаем центральную дырку. И ставим дымоход. Так вот мы ищем центр теперь этого отверстия. Вот он, оп, получается. И сверлим дырку в потолке. Оголовок ставится без герметика. Остальные трубы собираем на герметик 1500 градусов. А сюда смотрит труба. Нет, обычная черная тросик. Гудит.